Este o onoare pentru mine în această după-masă să fiu cu dumneavoastră. Для меня является привилегией в это послеобеднее время быть вместе с вами. Împreună cu mine este un grup de tineri misionari. Вместе со мной команда миссионеров. Din orașul Tacoma, statul Washington. Из города Tacoma, штат Вашингтон. Am venit aici pentru că iubim Moldova. Мы приехали сюда, потому что любим Молдову. Chiar dacă am plecat de mulți ani din locul acesta. Даже если много лет назад мы уехали с этого места. Nu am uitat de meleagurile în care am slujit împreună. Мы не забыли о тех местах, где мы служили вместе. Și în care ne-am bucurat împreună. Где мы радовались вместе. De aceea mulțumim pentru oportunitatea de a fi împreună cu dumneavoastră. Поэтому благодарим за возможность быть вместе с вами. În această zi vreau să împărtășesc cu dumneavoastră un singur verset. В этот день хочу поделиться единственным стихом. Din Isaia, capitolul 53. Из книги Исаия 53 главы. Versetul 5. 5 стих. Dacă nu vă este greu, vă invit ca să vă ridicați în picioare. Если вам не трудно, поднимитесь, пожалуйста, на ноги. Dar el era străpuns pentru păcatele noastre. Но он изъявлен был за грехи наши. Zdrobit pentru fărădelegile noastre. Мучим за беззакония наши. Pedeapsa care ne dă pacea. Наказание мира нашего. A căzut peste el. Было на нем. Și prin rănile lui. И ранами его. Suntem tămăduiți. Мы исцелились. Amin. Amin. Vă invit să ocupați locurile. Приглашаю занять места. În această după-masă vreau să am un mesaj simplu pentru dumneavoastră. В это послеобеднее время хочу иметь простое слово для вас. Și aș vrea să răspund la o simplă întrebare. И хочу ответить на единственный вопрос. De ce a venit Isus? Почему пришел Иисус? De ce a venit în lumea aceasta? Почему он пришел в этот мир? De ce a acceptat crucea? Почему он принял крест? De ce și-a întins mâinile pe lemnul crucii? Протянул руки на кресте. De ce a avut răni? Почему он пришел? De ce a fost îngropat? Почему его захоронили? De ce a înviat și stă la dreapta lui Почему Dumnezeu? Он воскрес и по правую сторону Отца? Este un cuvânt simplu pe care Isaia îl spune. Это простое слово, которое говорит Исаия. El ne explică fiecăruia dintre noi de ce a făcut lucrul acesta. И он объясняет каждому из нас, почему он это сделал. Și pentru că știu că ați avut o săptămână de post și rugăciune. И по причине того, что я знаю, что вы находились неделю в посте и молитве. Știu că dincolo de nevoia dumneavoastră credeți în puterea lui Dumnezeu. Знаю, что за пределами вашей нужды вы верите в Бога. În această după-masă, в это послеобеднее время. Мы рока numele lui Hristos. Прошу, чтобы имя Христа. Dumnezeu să vă asculte rugăciunea. Чтобы Бог услышал ваши молитвы. Sunt momente în care numai Dumnezeu poate să intervină. Есть моменты, в которые Бог может войти. Sunt momente în care numai Dumnezeu poate să vindece. Есть моменты, в которых только Бог может исцелить. Sunt momente în care numai Dumnezeu poate să trimită răspuns la rugăciune. Есть моменты, в которые только Бог может принести ответ на молитву. De ce a venit Isus? Почему пришел Иисус? Unu. Во-первых, a venit în lumea aceasta ca să distrugă lucrarea diavolului. Он пришел в этот мир для того, чтобы разрушить дела дьявола. În grădina Edenului Adam și Eva au păcătuit. В Эдемском саду согрешил Адам и Ева. Prin păcat, через грех, au pierdut prezența lui Dumnezeu. Они потеряли присутствие Божье. Protecția lui Dumnezeu. Ограду Божью. Viața lui Dumnezeu. Жизнь Божью. Слава lui Dumnezeu. Славу Божью. Au fost depărtați de prezența они lui Dumnezeu. Они были удалены, отделены от славы Божьей. Și au intrat sub puterea și autoritatea diavolului. И они вошли в авторитет, власть дьявола. Mii de ani omenirea a trăit sub puterea diavolului. Тысячелетия человечество жило под властью дьявола. Am fost celui rău. Мы были пленниками зла. Am trăit în întuneric. Мы жили во тьме. Am trăit în robie. Мы жили в рабстве. Am trăit fără speranță. Мы жили без надежды. Am trăit fără nădejde. Мы жили без какого-либо будущего. Am trăit în neputință. Мы жили в немощах. Am trăit în boală. Мы жили в болезнях. Am trăit în lanțuri. Мы были скованы. A fost un moment, spune Scriptura. И был момент, говорит Писание. Când din cerul plin de slavă și de glorie. Когда в славе небесной. A venit Domnul Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Из славы пришел Сын Божий Иисус. Având un scop. Имея одну единственную цель. Și scopul acesta. И эта цель. A fost să zdrobească robia în care noi eram. Разрушить то проклятие, в котором мы находились. Иисус prin jertfa lui de pe Golgota. Иисус посредством жертвы на Голгофе. A rupt lanțul robiei. Он разорвал цепи рабства. Ne-a scos din puterea întunericului și ne-a dus la lumina lui Dumnezeu din nou. Он вывел нас из тьмы к свету Божьему. Ne-a scos din întuneric și ne-a dus în prezența Tatălui din ceruri. Вытащил нас из тьмы и ввёл в присутствие Отца Небесного. Ne-a dat din nou speranță. Он вновь дал нам надежду. Ne-a dat din nou împăcarea cu Tatăl. Он дал нам примирение с Отцом. Ne-a dat din nou oportunitatea să gustăm din slava și gloria lui Dumnezeu. Дал нам вновь возможность ощутить славу и присутствие Божье. Atunci când Христос s-a pus pe cruce. Тогда когда Иисус принёс себя в жертву на кресте. Протянул
вынул руки, viața, когда отдал жизнь свою, жертва Лui обирует путерия Антунерикului. Его жертва одержала победу Скриптура над тьмою. Спуне, как дезбракат де орче путере пе чел рău. Писание говорит о том, что обнажил зло. Și atunci când rămâi în Hristos, când îl ai pe El ca Domn și Mântuitor, când îți predai viața Domnului, când ти посвящаешь жизнь Господу, te pui sub protecția Lui Hristos, ты становишься под ограду Божью, Его крови, și diavolul nu mai are puterea asupra ta, и дьявол не имеет силы над тобою, мărit să fie Domnul, Его имя да будет прославлено, мărit să fie Domnul, и Ему вся слава. În Hristos, dragii mei, avem biruință. В Иисусе Христе мы имеем победу. În Hristos avem promisiunea siguranței. В Иисусе Христе у нас есть обетование безопасности. Христос este turnul nostru de scăpare. Иисус наша крепкая башня. Și cetățuia noastră de adăpost. И наша защита. Sub umbra aripilor Lui. Под Его тенью. Găsim liniște și мы siguranță. Мы находим покой и надежду. Nu pentru că noi am făcut-o. Не потому что мы это сделали. Ci pentru că Hristos a făcut-o. Но по причине того, что это совершил Христос. Лаудат să fie numele Lui. И Ему вся слава да будет принесена. El nu s-a uitat la naționalitatea noastră. Он не посмотрел на нашу национальность. Nu la educația noastră. Он не посмотрел на наше образование. Nu la vârsta noastră. Он не посмотрел на наш возраст. Nu la богатия noastră. Ни на наше богатство. Nu la ce limbă vorbim. Ни на язык, на котором мы говорим. Nu cât de înalt sau de jos suntem noi. Он не посмотрел, насколько ты высоко или низко. Ci s-a uitat prin dragostea Lui la noi. Смотрел посредством своей любви на нас, mult, и Он настолько сильно возлюбил нас, aceasta, настолько, что пришел в этот мир, robie, и Он вывел нас из рабства, и Он принес нас к свободе. Аллилуйя, славится Ему слава, Ему честь, Ему величие. În al doilea rând, dragii mei. Во-вторых, дорогие мои. Христос a venit în lumea aceasta. Иисус пришёл в этот мир. Nu numai să zdrobească pe diavolul. Не только разрушить дела дьявола. Și a venit să distrugă puterea păcatului care era în noi. Но он пришёл разрушить силу греха, которая была в нас. Scriptura spune că noi eram morți în păcatele și fără de legile noastre. Писание говорит о том, что мы были мертвы в наших беззакониях и грехах. Un om mort nu poate face nimic. Мёртвый человек он бессилен. Un om mort nu poate să scape de moarte. Мёртвый человек он не может El rămâne acolo unde este. Он остаётся там, где находится. Dar Христос, în timp ce noi eram morți în păcate și fără de legi. Но Иисус тогда, когда мы были в грехах и беззакониях, пришёл в этот мир. Și prin moartea Lui. И через Его смерть. Ne-a dat viață. Он дал нам жизнь. Ne-a scăpat de sub puterea păcatului. Он освободил нас от силы греха. Ne-a scăpat de această dependență. Освободил от этой зависимости. Ne-a scăpat de tot ce era rău în viața noastră. Освободил от всего того, что было плохим, злым в нашей жизни. Отпустил путеря păcatului. Он разрушил силу греха. Nu noi am putut să facem lucrul не acesta. Мы это смогли сделать. Христос a făcut lucrul acesta. Но это совершил Христос. Biblia spune în felul următor. И Библия говорит следующим образом. El a pironit pe lemnul crucii. Он был распят на кресте. Записul care ne stătea împotrivă. И то, что было написано против нас. El l-a zdrobit. Он разрушил, разорвал. El a pus pe cruce. Он вознес на крест. Și Tatăl din ceruri. И Отец небесный. După jertfa lui Hristos. Посредством жертвы Иисуса Христа. Când se uită la noi, se uită prin jertfa lui Isus. Когда он смотрит на нас, он смотрит через жертву Иисуса. Sângele lui Hristos. Кровь Иисуса. Are puterea. Имеет силу. Să curețe de orice păcat. Очищать от всякого греха. Fără de lege. От всякого беззакония. N-are importanță câte sunt. Не имеет значения, каких много. N-are importanță cât de mari sunt. Не имеет значения, насколько они большие. N-are importanță cât de rușinoase sunt. Не имеет значения, насколько они постыдные. N-are importanță cât de grele sunt. Не имеет значения, насколько они тяжелые. Sângele lui Hristos. Кровь Иисуса. Are puterea. Имеет силу. Să спеле orice păcat. Омыть всякий грех. Аллилуйя. Аллилуйя. Fie că este băutură. Fie că este băutură, является ли это питьем, fie că este avort, или это аборт, fie că este crimă, или это преступление, fie că este minciună, или же это ложь, fie că este înșelătorie, или же это обман, fie că este furt, или же кража, dacă în această zi, если в этот te день, lași sub puterea sângelui lui Hristos, ты отдаешься силе и крови Иисуса Христа, крови Христа, poate să te elibereze de sub puterea păcatului, кровь Христа может очистить тебя от силы греха, poate să ți ierte orice fără de lege, может простить всякое беззаконие твое. Аллилуйя. Аллилуйя.
Este extraordinar lucrul acesta. Является прекрасным это дело Божье. Să știi că ai fost mort. Знать, что ты был мёртв. Și ai șansa să trăiești o viață nouă. И есть шанс жить новой жизнью. Să știi că ai avut povara păcatului pe umerii тăi. Знать, что было бремя на твоих плечах. Și să știi că există o putere care poate să ia toată povara. Знать, что есть сила, которая может собрать все бремя, освободить. Și să te facă liber înaintea lui Dumnezeu. Освободить и сделать свободных в глазах Божьих. И его имя это будет прославлено. Oricare n-ar fi păcatul tău. Каким бы ни был твой грех. Poate l-ai făcut în tinerețe. Возможно, в молодости ты его совершил. Poate l-ai făcut la 15 ani. Возможно, в 15 лет ты сделал. 20, la 30 de ani. Poate l-ai făcut azi sau ieri. Возможно, вчера или сегодня ты его сделал. Dar în această zi. Но сегодня, в этот день. Îți spui toată credința în Hristos. Говорю тебе со всей верой в Христа. Îți recunoști păcatul și fără de legea. Осознай свое беззаконие, свой грех. Dumnezeu dă această promisiune. Бог дает это обетование. Dacă ne mărturisim păcatul. Если мы исповедуем грехи наши. Dumnezeu este credincios și drept. Он верный Бог. Să ierте orice fără de lege. Простить всякое беззаконие. Ascultați-mă. Послушайте. Orice fără de lege. Всякое беззаконие. Încă o dată, orice fără de lege. Всякое беззаконие. Слăвит să фие numele Ему вся слава. Aș vrea să vă întreb în această după masă. Хочу спросить вас в это последнее время. Dumnezeu prin Hristos a biruit păcatul? Верите ли вы в то, что Иисус через Иисус Бог через Иисуса Христа одержал победу над грехом? Credeți că Dumnezeu prin Hristos l-a biruit pe diavolul? Верите, что Бог через Иисуса Христа одержал победу над дьяволом? Câți dintre dumneavoastră în seara asta aveți siguranța că Hristos v-a spălat de păcat? Кто, сколько из вас имеет уверенность в том, что Иисус очистил от греха вас? Credeți din toată inima că Hristos va ierta păcatul și fără de lege? Верите всем сердцем, что Иисус простил грехи вам? Скумпи мои, foarte important lucrul acesta. Дорогие мои, это является очень важно. Credeți din toată inima că Hristos va ierta păcatul? Верите всем сердцем, что Иисус простил вам грехи ваши? Din toată inima că Христос от всего сердца верите, что Иисус простил грехи вам? Аллилуйя! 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 Pentru că e foarte important lucrul acesta. Это является очень важным. De ce vă întreb așa de des lucrul acesta? Почему так часто я спрашиваю вас об этом? Pentru că când este vorba de păcat, потому что тогда, когда идет речь о грехе, noi știm că am făcut păcatul respectiv. Мы знаем, что сделали данный грех. Dar când este vorba de iertare, но когда речь идет о прощении, tu nu poți să vezi dacă Dumnezeu ți-a iertat sau nu păcatul. Ты не можешь видеть, если Бог простил или нет твой грех. Tu trebuie să crezi că Dumnezeu ți-a iertat păcatul. Ты должен верить в то, что Бог простил твой грех. Tu nu vezi pe mâna ta că Dumnezeu ți-a iertat păcatul. Ты не видишь на руке своей, что Бог простил тебе грех. Tu nu vezi în oglindă să te uiți că Dumnezeu ți-a iertat păcatul. Ты не можешь увидеть в зеркале, что Бог простил грех. Tu nu vezi lucrul acesta. Ты этого не видишь. Uneori chiar nu simți lucrul Порой acesta. Даже не ощущаешь, не чувствуешь Dar când этого. Este vorba de iertarea păcатului, но когда идет речь о прощении tu грехов, trebuie să crezi că ты Dumnezeu должен ți-a веровать păcатul. В то, что Бог простил твой грех. Prin puterea Сângelui lui Hristos. Через кровь сил крови Иисуса Аллилуйя. Христа. Аллилуйя! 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 De aceea în această după-masă vă întreb. По этой причине в это послеобеднее время. Crezi tu că Dumnezeu ți-a iertat păcatul? Веришь ты в то, что Бог простил твой грех? Ai siguranța aceasta? Есть у тебя эта уверенность? Că dacă în această după-masă. Потому что если в это послеобеднее время, если у тебя. Închizi ochii. Închizi ochii. Закрываешь глаза. Și pui mâinile pe piept. И ты ставишь свои руки на грудь. Ochii sufletului tău se vor deschide în împărăția lui Dumnezeu. Глаза души твоей откроются в Царстве Божьем. Siguranța iertării păcatului. Уверенность в прощении грехов. Îți va da tot timpul siguranța mântuirii. Даст тебе уверенность в спасении. Orice s-ar întâmpla în viața ta. Что бы ни произошло в жизни твоей. Tu dacă închizi ochii. Если ты закроешь глаза свои. Tu te duci la tata. Ты идешь к отцу. Acolo unde este mai bine. Там, где лучше. Aleluia! Aleluia! Lăudat să fie numele Lui. Ему слава, ему вся честь. De ce v-am întrebat lucrul acesta? Почему я спросил вас об этом? Pentru că по причине того, что Христос, Христос în lumea aceasta в этом мире, a venit să mai facă ceva. Он пришел еще для чего-то. A venit să ne vindece de boli. Он пришел для того, чтобы исцелить нас от болезней. A venit să ne vindece de boli. Он пришел для того, чтобы исцелить нас от болезней. В слове, которое мы прочли, spune așa, prin rânile lui, говорится, что ранами его мы являемся исцеленными, suntem мы исцелились. Vindecați. Мы исцелились. Și în această după-masă. И в это послеобеднее время. Dacă tu crezi din toată inima. Если ты веруешь всем сердцем. Că Iisus l-a biruit pe diavolul. Что Иисус одержал победу над дьяволом. Dacă tu crezi din toată inima. Если ты веруешь всем сердцем.
că Hristos a distrus puterea păcatului. Что Христос разрушил силу греха. Înseamnă că trebuie să crezi din toată inima că Hristos te vindecă de boala ta. Ты должен веровать всем сердцем, что Иисус исцеляет тебя от болезни твоей. Amin. Amin. Dacă ai crezut aceste două minuni extraordinare. Если ты принял это два чуда. Dacă tu nu te îndoiești de faptul că Iisus a biruit pe diavolul. Если ты не сомневаешься в том, что Иисус одержал победу над дьяволом. Dacă tu în această după-masă nu te îndoiești că Dumnezeu ți-a iertat păcatul prin Hristos. Если в это последнее время ты не сомневаешься, что Бог простил грехи через Иисуса. Credința aceea. Это вера. Trebuie să fie aceeași. Должна быть той же. Când este vorba de vindecarea bolilor. Когда речь идёт о исцелении болезни. Nu este vrednicia ta și a mea. Это не моё достоинство или твоё. Nu noi am făcut ceva. Не мы что-то сделали. Nu noi l-am obligat pe Hristos să vină în lumea не aceasta. Не мы принудили Иисуса прийти в этот мир. Nu a fost dator să vină Он în lumea не aceasta. Был должником прийти в этот мир. El nu a fost dator cu nimic față de noi. Он ничем не был должен нам. Noi nu am câștigat lucrul acesta. Мы не заработали этого дела. El a venit din iubire pentru noi. Он пришёл из любви к нам. A venit din iubire pentru noi să zdrobească pe diavolul. Он пришёл от любви для того, чтобы разрушить дьявола. A venit din iubire пентру ной са здробяска пекатул. Из любви он пришёл для того, чтобы разрушить грех. Și tot prin iubire și tot datorită pentru iubire pentru noi a venit să ne vindece bolile. И тоже по причине любви он пришёл для того, чтобы исцелить нас. Славить со всем именем Его. И ему вся слава да будет. А венит în lumea aceasta. Он пришёл в этот мир. A întins mâinile pe lemnul crucii. Там на кресте он распростёр руки. Biblia spune așa de frumos. И Библия так красиво говорит. Prin rănile acestea. Через эти раны. El a plătit pentru tratamentul tău. Он заплатил за твоё лечение. A plătit pentru diagnosticul tău. Он заплатил за твой диагноз. A plătit pentru neputința ta. Он заплатил за твою немощь. Poate este o durere în trup. Если есть боль в теле. Poate este o durere a inimii. Если боль в сердце. Poate sunt îngrijorări ale minții. Если есть переживания разума. Poate sunt frici. Есть страхи. Poate este stres. Есть стресс. Poate este insomnie. Возможно есть бессонница. Poate este tensiune. Возможно есть давление. Poate este diabet. Возможно есть диабет. Poate este cancer. Возможно рак. Poate este ревматизм. Возможно ревматизм. Poate este o boală de inimă. Возможно боль сердца. Почек, стомак, желудка. Dumnezeu prin Hristos. Бог через Христа. Aici în rănile acestea. Здесь в этих ранах. A fost scris vindecare pentru fiecare suferință. Исцеление. Eliberare pentru fiecare neputință. Освобождение за всякую немощь. Alinare pentru fiecare durere. Утешение от всякой болезни. Aici El a scris pentru noi tămăduire. Здесь Он написал исцеление. Este ușor să crezi că L-a biruit pe diavolul pentru că tu n-ai văzut. Легко поверить в то, что Он одержал победу над Este ușor să crezi că ți-a iertat păcatul că tu nu poți vedea. Легко поверить то, что были прощены тебе грехи по причине того, что ты не можешь видеть. Dar în această zi te provoc să crezi dincolo de aceasta. Но в этот час я приглашаю тебя подумать за пределами этого. Să crezi că Dumnezeu poate să-ți vindece boala. Поверить в то, что Бог может исцелить твою болезнь. Poate să facă așa. Он может сделать это так. Poate să facă într-o zi. Он может это сделать в один день. Într-o săptămână. Может сделать в течение недели. Dar Hristos trebuie să ai încredințarea că a plătit pentru vindecarea ta. Но ты должен быть уверен, что Иисус заплатил. El pentru asta a venit. Он пришёл для этого. Slăvit să fie numele Lui. И ему вся слава. Slăvit să fie numele Lui. И ему слава. Sunt boli. Есть болезни. Pe care numai Dumnezeu le poate vindeca. Которые может только Бог исцелить. Uneori din pricina păcatului. Иногда по причине грехов. Suntem bolnavi. Мы болеем. Dacă fumezi, te îmbolnăvești de plămâni. Если ты куришь, естественно, ты заболеешь. Dacă bei mult, te îmbolnăvești de ficat. Если ты будешь пьянствовать, у тебя будет больная печень. Dacă te stresezi mult, îmbolnăvești de inimă, de stomac. Если ты в стрессе, будет болеть сердце, желудок. Uneori noi le facem ca niște copii cu mâna noastră. Иногда мы, как дети, подобно детям, нами собственными руками причиняем себе болезнь. Dar atunci când vii la tăticu, но тогда, когда приходишь к отцу, și spui, Doamne, eu singur mi-am făcut-o cu mâna mea. Отец, я собственными руками это сделал. Iartă-mă că n-am avut грижи nici măcar de mine. Прости, что я не смотрел за собою. Mă arunc în brațul tău puternic. Я иду в твои руки. Te rog, ia acest trup în mâinile tale. Возьми это тело в свои руки. Și pune viață în el. И вложи жизнь в него.
Poate eu i-am făcut rău acestui trup. Возможно, я причинил зло этой плоти. Ăsta e darul lui Dumnezeu pentru noi. Это дар Божий для нас. Dumnezeu ne-a făcut după chipul și asemănarea lui. Бог сделал нас по образу и подобию своему. A pus totul să funcționeze frumos. Он сделал так, чтобы все функционировало прекрасно, замечательно. Uneori folosim cum nu трябва. Но иногда мы используемся неправильно. Uneori păcătuim împotriva acestui. Порой согрешаем против того. Идем să мănânce ce nu trebuie. Мы кушаем то, что не должно есть. Să bea ce nu trebuie. Пьем то, что не должно пить. Uneori nu avem грижи cum nu trebuie. Мы не заботимся о себе так, как должно. Зі треба să spunem, Doamne, iartă-ne. И в этот день мы должны сказать: Господи, прости. Și dacă есть боль, care eu am причинил трупului meu. И если есть болезнь, которую я допустил. Prin покаяние. Через покаяние. Te rog să mă eliberezi. Прошу, освободи меня, Господи. Аллилуйя. Аллилуйя. Христос a venit să ne dea vindecare. Иисус пришёл для того, чтобы дать нам исцеление. Și ultimul lucru pentru care a venit Христос în lumea aceasta. И последнее, для чего пришёл Христос в этот мир. A venit să ne dea viață. Он пришёл для того, чтобы дать нам жизнь. Și nu oricum. И не просто жизнь. Viața veșnică. Но жизнь вечную. Slăvit să fie numele Lui. Слава Господу. Viața veșnică. Жизнь вечную. Există o viață mai frumoasă decât aceasta. Существует жизнь более красивая, чем эта. Există un loc mai frumos decât acesta. Есть место более красивее этого места. Există o prezență veșnică a lui Dumnezeu acolo. Есть вечное присутствие Божье. O bucurie veșnică. Вечная радость. O viață din plin. La intensitate maximă. На максимальной мощности. Fără dureri. Без болезни. Fără лакрим. Без слез. Fără суверенца. Без страдания. El a spus așa. Он сказал так. Mă duc să vă pregătesc un loc. Я иду приготовить вам место. Acolo unde sunt eu. И там, где буду я. Să fiți și voi. Чтобы и вы были вместе со мной. Dragii mei, nu știu cum arată cerul. Дорогие мои, я не знаю, как выглядят небеса. Nu știu dacă este la nord, la sud, la est sau la vest. Я не знаю, на западе, на востоке, на юге, на севере. Nu știu câte sute de kilometri este să mergi până acolo. Я не знаю, сколько сотен километров для того, чтобы добраться туда. Câte etaje au casele acolo. Не знаю, сколько этажей имеют дома. Nu știu cât de organică este mâncarea acolo. Не знаю, насколько органична еда там. Nu știu cât de cald este acolo. Я не знаю, температура какая там. Dar una știu. Но я одно знаю. Că acolo unde este Isus. Что там, где Иисус. Acolo este bine. Там хорошо. Aleluia. Aleluia. Acolo este bine. Там отлично. Unde este Isus? Там, где Иисус. Este un loc mai bun. Является местом лучше. Este un loc plin de viață. Является местом полной жизни. Este un loc plin de glorie. Место с полной славы. Este un loc plin de bucurie. Место, где полная радость. Слава Господу! Аж вряна часто до помаса. Желаю в это послеобеднее время. Крест дин твата инима. Чтобы ты всем сердцем веровал. Калергаря та. Что твой путь. Ариун скоп, ариун синс. Имеет цель, имеет смысл. Ариун рост пентру че ви ла имеет бисерика. Значение, почему ты приходишь ты в церковь. Папучи деджаба. Ты не просто изнашиваешь обувь ты приходя. Ты деджаба. Ты не просто молишься. Ты не плынчи деджаба. Ты не зря плачешь. Ты не крест деджаба. Ты не зря веруешь. А тунчкин ле ажунче ла линия де сосире. Когда ты придешь к линии Sunt прихода. Acolo mâini frumoase, care te vor întâmpina. Там прекрасные руки, которые встретят тебя. Închei contemplare care spune în felul următor. И завершаю историю, которая говорит следующее. Se spune că o fetiță era foarte bolnavă. Говорится о том, что девочка была очень тяжело больна. Iar mama în fiecare zi trebuia să aibă grijă de ea. И мама в каждый день должна была заботиться о ней. Odată, fetița aceasta a chemat-o pe mămica. В один день девочка позвала маму. Мамика, cum este în cer? И спрашивает маму: мама, как на небесах? Și mama se gândește cum să explice ei cum este în cer. И мама думает для того, чтобы объяснить, как на небесах. Și îi spune: în cer o să fie lumină și strălucire. И она говорит: на небесах будет свет и сияние. Și ea spune: мамика, dacă în cer este multă lumină, mie nu-mi place acolo. Если на небесах много света, мне не нравится там. Pentru că ori de câte ori surioara mea mai mare aprinde lumina în cameră, mă dor ochii. Потому что всякий раз, когда моя старшая сестра включает свет в комнате, у меня болят глаза. Și nu-mi place lumina. И мне не нравится свет. Se gândește mămica și spune: în cer o să fie multă muzică. И думает мама и отвечает: на небесах будет много музыки. O să cânte miliarde de îngeri acolo. Там миллиарды ангелов будут петь. Și a spune: мамика, dacă o să fie multă muzică, mie nu-mi place acolo. И девочка отвечает: мама, если там будет много музыки, мне не нравится. Pentru că ori de câte ori frățiorul meu cântă la pian, pe mine mă deranjează. Потому что всякий раз, когда мой братик играет на пианино, он беспокоит меня. Nu-mi place muzica. Мне не нравится музыка. Și atunci мамика cu lacrimi în ochi. И тогда мама с слезами на глазах. Не având ce să spună. Не имея что сказать.
a luat-o în brațe. Она взяла, обняла её, взяла на руки. Și atunci? И тогда? Fetița a spus. Девочка ответила. Dacă în cer va fi așa. Если на небесах будет так. Eu vreau să fiu acolo. Я хочу быть там. În cer nu o să ne bucurăm de lumină. На небесах мы не будем радоваться свету. Но не бucurăm de miliardele de îngeri care o să cânte. Не будем радоваться миллиардам ангелов, которые будут петь. O să ne bucurăm că la linia de sosire. Мы будем радоваться, что там у нашей остановки. După atâta trudă. После столько труда. Suferință. Труда. Lipsă. Лишений. Boală. Болезни. Недрептате. Несправедливости. Vor fi niște brațe frumoase. Там будут распростёртые руки. Puternici. Сильные, крепкие. Care ne vor lua în brațe. Которые возьмут нас на руки. Și ne vor spune. Ei скажут. Vino, rob bun și credincios. Приди, добрый и верный раб. Aș vrea să spun. Желаю сказать. Că mi-e dor de acel moment. Я скучаю по тому моменту. În care voi păși pe poarta cerului. В который войду через врата небес. Și prima poartă, prima ființă pe care am să o întâlnesc. И первая сущность, которую я встречу. Va fi Isus Hristos. Это будет Иисус Христос. Slăvit să fie numele Lui. И ему вся слава принадлежит. Domnul să vă binecuvinteze. Господь да благословит вас.